Xiaomi Mob спрятался. Сейчас я достану и кое-что покажу. Здесь стоит маленький аккумулятор, но сюда можно запихнуть в 2 раза больше. Это я буду делать на канале Boosty, ссылка в описании. Делается это очень просто. Вырезаются вот эти грани, делается аккумулятор побольше и засовывается уже во всю длину. Будет аккумулятор 5 ампер-час. Срок эксплуатации прям большой, там больше 5 лет.